Всем привет, часть вторая по Toyota Rush, замена мотора, вот то, что я говорил. Ну вот, так должен работать нормальный мотор. Без стуков, без скрипов, не как дизель. Вот он шуршит. А тот, как я и говорил, буду вскрывать старый. Спасибо еще раз человеку, вот только что с ним разговаривал. Вот этот уже гоняю, блин, сколько, минут 15-20. Ну все, ну тишина полностью, он вот шепчет. Первое видео смотрите, там вообще просто дизель, блин, по-моему, тише работает. Ну вот буду старый вскрывать, еще раз повторяю, буду дефектовать. Все-таки хочу разобраться, что ж там не так. Поршня не поршня, вот как люди говорят, все. Потому что возвращаемся, еще раз повторю. Народ к супермастерам, ну вот этому человеку на том старом моторе поменяли цепь. Ребята, блин, ну если цепь растянута, блин, ну датчики коленвала и распредвала будут выдавать ошибку. Че вы народ разводите? Вот реально, блин. Ну если не знаете, вы спросите у тех, кто знает. Ну вот реально, блин, человек, ну замена цепи здесь ему обошлась. Ну взяли вообще по-божески. Я знаю, почему взяли. Вообще червонец. Как бы, ну понятно, на этом моторе червонец поменять цепь. Они с него взяли 8, еще масло купили, там мотор, там туда-сюда, блин. Потому что сделав работу, они поняли, что они просто человека обмануть. Да, свою работу они сделали, молодцы, тут вопросов нет. Но еще раз повторяю, если не знаешь, то нефиг лезть, блядь. Вот человек купил ремкомплект цепь полностью, блядь, отдал за работу, ну, грубо говоря, он на 20-ку налип. Ну, если растянута цепь, возвращаемся, значит, чек-энджин будет загораться, блин, и да, ошибка будет идти по датчику коленвала или распредвала. Ребята, ну, переубедите меня, если я не прав, блин. А, народ, кстати, народ еще муфты меняет, вот клапана там пытаются регулировать, ничего не помогает. Вот, а мне буквально, вот когда менял туда-сюда, мне один подъехал, да что ты, говорит, датчик VVTi поменяет, из-за него вся проблема. Ну, просто от такого человека, вот сегодня я улыбнулся, отмахнулся, я говорю, не мешай работать, все, свободен. Так что вот так вот. Вот контрактный мотор, действительно, в Владивостоке не обманули, вообще просто шепчет. Ну вот и все.